Оде Марков зацікавлений у більш приємних речах. Лідер партії родина захоплюється монументами. Зокрема, він став головним спонсором проведення конкурсу на кращий проект пам'ятника Володимиру Висоцькому. А загальна вартість самого монумента становить від 150 до 200 тисяч доларів. Скульптору модель, в якою посіла перше місце у конкурсі, буде встановлено у вересні на французькому бульварі біля одеської кіностудії. Переможець конкурсу. Скульптор Олександр Князик розповів про символічне значення його витвору. И когда я подумал, как это сделать, я понял, что надо делать вот эти рваные паруса, символическую фигуру, летящую фигуру, которая преодолевает вот эти вот все тяготы жизни, выпавшие на человека. Вот основной смысл. Ну и второй, конечно, там есть подтекст. Подтекст заключается в том, что парус – это не что иное, как крестовина. Это можно еще ассоциировать с крестом, с которого сорвался. Это он не дал себя распять, понимаете? Там нет прямого креста то не нужно было делать, потому что крест – это совершенно другая ассоциация, это символ смерти и так далее. Но там есть намек на этот крест.